Добрый день, мои дорогие друзья! Вы на канале Астрология доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович, я автор, ведущий этого канала и ведический астролог. И сегодня у нас с вами прогноз на апрель 2026 года для козерогов. Мои дорогие друзья, если вы смотрите прогнозы на этом канале в первый раз, то обратите, пожалуйста, внимание на то, что я ведический астролог, и все прогнозы здесь публикую по ведической астрологии, а не по месяцу рождения. И для того, чтобы вы смотрели правильный прогноз и чтобы он у вас работал, я вам рекомендую построить свой гороскоп в физическом стиле и узнать свой восходящий знак. Как это сделать, я рассказывала в видеоинструкции, ссылка на которую у вас сейчас появится в правом верхнем углу. И ссылка на эту видеоинструкцию будет также в описании, в комментариях к этому видео. И в описании, в комментариях к этому видео будет ссылка на мой сайт, где можно записаться на курс по ведической астрологии, либо на составление личного гороскопа. И теперь давайте говорить о том, что же ожидает козерогов в апреле 2026 года. 2 апреля будет полнолуние в вашем девятом доме гороскопа. Полнолуние в девятом доме гороскопа – это период завершения какого-то процесса в госорганах, период получения, завершения какого-то процесса, связанного с отцом, учителем, руководителем, вышестоящими организациями. То есть какой-то ответ может быть, что-то, что может произойти с вашим мировоззрением, какие-то вещи, которые вы узнаете, например, которые развернут ваше мышление в другую сторону. Также это может быть окончание какой-то учебы, если вы путешествуете, например, окончание путешествия и так далее. Со 2 апреля по 11 мая в ваш третий дом гороскопа заходит Марс, и для вас наступает время очень активных действий. Третий дом – это дом собственных усилий, и Марс в третьем доме гороскопа, когда он идет по третьему дому гороскопа, он чрезвычайно силен. Марс указывает на поездки, переезды для вас, во-первых, на то, что вы можете отправиться в какое-то путешествие, на то, что вы будете заниматься оформлением, переоформлением счетов, документов каких-то на счета, на карточки, на депозиты, на сообщество, на бизнес ваш, если у вас есть бизнес, теперь оформление бизнеса тоже, какие-то активные переделки, если есть сайт, то переделывать сайт, какие-то соцсети тоже переделать и так далее. То есть у вас просыпается такая активность на то, чтобы переделать все, что связано с вашим представительством где-то. Помимо этого, третий дом – это дом окружения, дом того, что мы говорим, как мы общаемся, как мы ездим. Поэтому это очень такие активные поездки могут быть, но и высока вероятность, когда Марс идет по третьему дому гороскопа, вступить с кем-то в перепалку или отстоять свое мнение, начать отстаивать свое мнение где-то. Вообще ваши достижения, ваши успехи будут очень сильно зависеть от ваших собственных усилий. В апреле по транзиту Марса в третьем доме гороскопа, и вам нужно будет прилагать много сил для того, чтобы достичь ваших целей, а они у вас будут, и вы будете активно к ним идти в этот период времени. И может быть еще, кстати, какие-то номинации, когда вы будете участвовать в каких-то конкурсах, и объединение друзей или братьев и сестер тоже может быть за вами в это время. Если у вас есть квартира, машина, то в некоторых случаях козероги могут заниматься продажей квартиры или машины. Ну или еще, может быть, вещей из дома, либо, допустим, какого-то транспорта, например, велосипед, мопед и так далее. С 10 апреля по 30 апреля в третий дом гороскопа зайдет еще и Меркурий. И Меркурий добавляет вот этой вот суеты, большого количества общения, потому что Меркурий – это планета коммуникаций, третий дом – это дом коммуникаций, поездок. Поэтому много общения, много коммуникаций, много учебы, много новых людей в вашей жизни, много новых знакомств, какие-то запросы из госорганов, какие-то переписки с госорганами, либо переписки с иностранцами, переписки с отцом, с учителем, с руководителем, с какими-то духовными лицами тоже точно так же. А по банкам ходить, по разным инстанциям, оформлять справки на кредиты тоже, на какие-то судебные вопросы, на какие-то вопросы по лечению, какие-то, может быть, в поликлиниках тоже брать. Для работы точно так же проходить какие-то, получать корочки. Например, от работы отправили вас, чтобы вы прошли инструктаж по технике безопасности или что-то такое. Вот такие вот у вас будут, даже я бы не сказала рутинные, а
дела, где нужно приложить много усилий и побегать. То есть это даже не рутина, это такая вот беготня какая-то и суета. А с 14 апреля по 15 мая в ваш четвертый дом гороскопа зайдет Солнце, и Солнце начнет смещать фокус вашего внимания в тему дома, в тему... Хотя тоже как бы все равно взаимосвязь с третьим домом гороскопа есть, потому что там оформление документов может быть на недвижимость, и Солнце проясняет что-то связанное с недвижимостью, с транспортом, с тем местом, где вы живете, с мамой, может выяснить какие-то, прояснить какие-то вопросы с работой тоже. Солнце указывает на момент такой, что, может быть, нужно будет расхламляться, избавляться от каких-то вещей дома, что-то прояснится, что у вас там дома, например, там было скрыто от вас. Могут быть какие-то домашние мероприятия, праздники, либо какой-то праздник у детей, у мамы тоже дома может быть какой-то праздник в это время. И 17 апреля будет еще в этом четвертом доме гороскопа новолуние. Новолуние в четвертом доме гороскопа может означать начало чего-то нового в четвертом доме, то есть прописка, перепрописка, переезд, поездка, может быть, покупка транспорта, недвижимости, регистрация транспорта, недвижимости, что-то новое у мамы тоже. А с 19 апреля по 14 мая в пятый дом гороскопа зайдет Венера. Венера отправляет козерогов в отпуск, на отдых, ну, у кого-то на увольнение, тоже на смену работы, но это может быть еще и прохождение какого-то обучения по работе, переквалификации по работе. Про переквалификацию тут очень много, то есть про смену навыков, про то, что, может быть, вы будете переквалифицировать направление своей деятельности. Или вот если у вас есть бизнес, то вы тоже вот в бизнес будете переоформлять на другой вид деятельности. И в работе точно так же, например, вы захотите перейти, вы занимались, работали, допустим, в бухгалтерии, вы захотите перейти в отдел продаж. То есть вот такая вот переквалификация какая-то может быть. В целом транзит Венеры по пятому дому гороскопа — это период творчества, отдыха, тоже развлечений, влюбленностей, подарков, романтики, свиданий. Поэтому если вы не в отношениях, то это период походить на свидание и построить отношения, попытаться, да, познакомиться где-то в рестораны, в театры, кафе, кино, выставки, налаживать отношения с детьми точно так же. И все в таком роде. Вот так, мои дорогие друзья, такой у нас с вами был прогноз на апрель 2026 года для козерогов. Я благодарю вас за поддержку этого канала в виде ваших лайков, комментариев и обратной связи. Но если вы еще не подписаны на этот канал, то, конечно же, приглашаю вас подписываться. И до новых встреч. Пока-пока.